Приветствую, комрады. Обжимные клещи с Алика. Вот такие вот клещи. Значит, вот это вот синее, это вот, я не знаю, то ли резиновые, то ли какие-то ПВХ, ну, скажем, такие мягкие проставочки, удобные в руках. Вообще хорошо лежат. Значит, что сразу сделал? Отрегулировал, добавил. Вот тут здесь механизм есть. Регулирует усилие затяжки. Стоял у меня на минимуме. Я вот поставил где-то на серединку. Вот. Значит, призму я уже заменил под свои задачи. Вот. Обжимал такие автомобильные клеммы. Кстати, значит, с вот этой матрицей у китайцев, как говорится, не срослось. Ну, если посмотрите, значит, вот клеммы 3 разных цветов. Значит, вот это вот желтенькая, это 6 миллиметров в квадрате сечения, там АВГ десяточка. У них там, по-моему, написано 6, 10. Ладно, не суть. Значит, красная самая маленькая из этих всех, до миллиметра квадратного в сечении. И синяя 2,5 максимально. И вот матрица. То есть, как бы тут должна быть желтая по логике. Вот. Синяя и красная. Но у них вот тут все как бы наоборот. Я вот тут уже пообжимал малость. Вот что получается. Такие вот клеммы. Конечно же, гораздо лучше она обжимает, чем, скажем, вот у меня вот такой вот инструмент был от Стэнли. Значит, здесь есть тоже возможность обжать, но оно обжимает, но не так красиво, скажем так. Это более такое эстетичная форма обжатия. Вот. И тут даже вот оттиски есть 0,25. Но это я обжимал вот на вот этих вот первых губках. Значит, есть тут еще такой вот рычажок. Это когда вы зажали, прихватили, я сейчас покажу, и надо разжать. Вот вы на него нажимаете, и клещи размыкаются. Так, значит, призмы, матрицы, кто как называет, тоже набрал тут различных, под различные задачи. Вот такие. Вот. Всеми еще не успел попользоваться, но со временем попользуюсь. Значит, материал, из которого изготовлена вот такая вот призма, скорее всего, я так подозреваю, это порошковая металлургия. То есть металлический порошок прессуют на прессе с дальнейшей термообработкой в печи. Ну и потом, я так понимаю, вот это какое-то покрытие. Это что-то потом они покрывают. Вот эти губки без покрытия. Вот после печенья такие вышли. Но увесистые. То есть не алюминий, не дюраль. Но в принципе для обжимки таких вот клемм, я думаю, этого более чем достаточно. Значит, как это работает? Вот заготовочку укладываем и поджимаем. Вот тут до такого щелчка небольшого, и он, в принципе, тут зажат. Это видите, он зажат. И вот уже с этой стороны можно заводить провод. Ну, я специально не готовил. У меня валяется какая-то жила. Вот. И, в принципе,
Понятно, что ее надо подрезать. Я так сейчас зажимать не буду, просто показываю. Вот она туда заходит. И да, как-то не алё. Ладно, сейчас мы его подчекрыжим. Да, где-то вот, допустим, только, я думаю, достаточно будет. Обрезаем. Так, ну это провод у меня, наверное, четверочка. Так, значит, мы ее подровняем. Вот, кстати, вот этот рычажок, что я говорил, значит, мы его надо нажать. Вот. Значит, я его подровняю, да? 2,5. А тут почему-то указано 2,5. Ладно, не суть. 2,5. 0,25, 2,5. Хотя, опять же, вот это вот гильза АВГ-10 идет. Это 6 квадратов. Вот 4 до 6. И вот так это дело сюда заводится. И дожимаем его. Вот, дожали. Ну и вот что получается. Даже с оттиском. Ну, вытащить уже нереально. Скажем, вот такие вот клещи с Алика. Ссылок давать я не буду, потому что я не буду рекламировать китайские магазины. Вот, це ж не реклама ЗСУ. Так что, в принципе, кто не очень много собирает, я думаю, что такие клещи можно придбати для хоббийного использования. Профессионалов я, честно, не готов сказать. Надо послушать профессионалов, кто в день сотни тысяч этих клем клепает, зажимает. Хотя, я думаю, они используют там хороший фирменный инструмент, который там в 10, а может и в 20 раз дороже стоит вот этого китайского. Но если у вас хобби и для домашнего хозяйства, или может вы еще какие-то там небольшие работы выполняете, таких клещей более чем достаточно будет. Ну и плюс, как говорится, призмы. Ну, в руке лежит очень удобно. Все, на этом заканчиваю. Ставьте лайки, донатьте и мне, и ЗСУ. Можно мне, я ЗСУ. И пока-пока.